Всем привет, и с вами Roblox Аня, и сегодня мы будем снимать, проверять способности ветра и огня. Я уже купил первые вот эти три способности, поэтому нужно, в принципе, выходить на самого нулевого босса. Только есть один вопрос, где он? Ну ладно, значит пойдем на второго босса. Он чуть уже потруднее. Так, где? А вот. Так, первая способность — это великий торнадо. Я его убил. Но это точно способка не убивает сразу. Способность. Поэтому сейчас у него вот полный хп. Она подбрасывает очень высоко своего противника. Урона почти не наносит. Вторая способность. Ветер раз. Это дальняя способка. Это как Расин Сюрикен. Это тоже. Только это ветер. Он подбрасывает и наносит чуть-чуть прорыв. Он отталкивает своего врага. И урона почти не наносит. Сейчас я добью этого кусика. Где он? Все, он убит. О, повезло. Выпали Рио. Ладно, надо быстренько убежать от него. Все. Так, это пока убираем в инвентарь. Сейчас у нас будет еще вот эта способность. Это как раз вроде Расина Сюрикен. Нормально. Так, проверяем. Ну да, он наносит, ну не так, чтобы много урона, почти даже не наносит. Я так вот. Просто красивая анимация и большой взрыв. Ну урона, ну нормально. Не чтобы много, но нормально. Сейчас мы его добьем. Ну, способности на так нормально у нее перезаряд. Ну, достаточно долго. Ладно, пойдем сюда. Теперь будем проверять огонь. Все купили. Теперь идем 5. Первая способность — это бомба племени дракона. Это какая-то бомба, и урона почти не наносит. Огненный шар. Он загорается, и ему нормально так урона. Фолия и Боун Феникс. Я не понял, что произошло. Ну ладно. Огненный шар. Бомба племени дракона. И вот этот Феникс. Понятно. Сейчас мы его добьем. Все, мы его добили. И можно опять сюда вот возвращаться. Так, это можно убрать в инвентарь. Еще у нас есть две способности. Пойдем проверяем. Главное, чтобы он меня не убил, а то у меня мало хп. Первая способность — истинное пламя Дайс. Что-то урона особо не наносит. Ладно. Великое огненное уничтожение. Что-то не уничтожила на его. Может, это скорее всего способность. Да.
есть ближний. А, это просто дыхание какое-то. Надеюсь, я сейчас выиграю, чтобы... Ну, не хочется как-то умирать. Победили. Быренько. Все, мы успели, в принципе. Сейчас вот это вроде для лечения способность. Что-то не лечит она совсем. Это... Ну, получается, это... Вроде там босс 10-хвостный. Я могу вам показать, как его легко победить примерно за минуту. Значит, вам понадобится вот эти ребра, сусанные ребра за 12 тысяч. Так, и вам понадобится вот такой дождик. Вот эта способность вам не понадобится, это я просто себя хилю. Так, значит, мы идем вот сюда к фонтану, там можно просто было нажать другую. Сейчас мы идем, сейчас я похиляюсь полностью. Ладно, пойдемте. Да, тут 10-хвостный. Мы просто это включаем сусанные ребра и потом... Он меня сейчас убьет, если я слишком рано использовал сусанные ребра. Так, все. Здесь бы еще найти. Так, вот так. Все, мы идем, в принципе, к боссу. Вот тут можно просто рейд нажать. И он сразу делает. Так, мы в лесе, просто вот это. Он еще не умер. Сейчас мы еще раз придем к нему. Вот. Сейчас у меня... Ну и вот таким ударом мы его как-то должны выиграть, победить. Раньше у меня очень быстро получалось его выигрывать. Сейчас что-то... Ой, что-то сейчас не получается. Идемте. Обычно не всегда с первого раза. Сейчас что-то не получается. Да, и такое может быть, что вы просто упадете в землю.
Поэтому вам придется рисовать. Обычно я его правда очень быстро убивал. Сейчас я не знаю, что происходит. Может, его как-то обновили? Раньше я очень быстро. Что это такое? Может, так может его как-то. Нет. Давай, давай. Это, по-моему, невозможно его выбить. Ладно. Попробуем еще раз. Вот, мало. Наконец. Тут может быть денежная награда, а может быть свитки всякие. А это вам дается Рё. За них можно будет покупать потом всякие вот тут геймпасы. Ну или и проверяйте всегда сзади. Там обычно тоже очень много спавнится этих. Вот, и дальше вы просто идете к этому даром. Можете вообще вот сюда куда-то, но я пойду в магазин. Чтобы показать вам, тут еще можно купить всякие позы. Вот всякие есть. Вот можно просто нормально бесплатно купить. Вот, и вы просто будете вот так стоять. Но я еще сделаю обзор на это клан Хатаки. Ну, в смысле, тайкун Хатаки, и тут есть 3 способности. Пойду покажу вам, что это за способности. Вот тут есть такие ботики. И вот первая способность — это такой охотник за головами. Просто вы его в землю втаскиваете, и урон такой нормальный. Вторая способность — фиолетовая молния. Она просто... противник стоит на месте чуть-чуть, ему наносит урон. Сабля — это просто холодное оружие. И тут есть белый свет. Он тоже наносит урон. И из бота может выпасть Рё вот эти или денежные средства. Но я знаю комбо вот с этими 3 способностями. Вы берете фиолетовую молнию, делаете вот так вот, потом охотитесь за вами, потом белый свет. И вы там его очень сильно коцаете, своего противника там или кого-нибудь еще. Но сегодня я хочу сделать еще кое-что. Так. Сейчас я в свою базу зайду, потому что на любой базе игрока там, не знаю, можно тоже зайти. Вот. Я еще сделаю, в принципе, на Тайдзюцу. Еще сделаю обзор.
Тут есть 3 способности. Это не способности, это просто обычный бой, если что. Пойдем на второго босса. Так, проверяем. Сонный кулак. Это у нас какой-то кулак. Лесной вихрь. Меня убили. Там какой-то человек присоединился. Как я теперь найду? Сонный кулак вроде был. Лесной вихрь и вот. Ладно, пойдемте на обычных ботах проверим. Так, сонный кулак, это первая способность. Вы просто его вот так бьете. Лесной вихрь. Это просто вы крутите ногами, и урон такой нормальный. И первичный лотос. Ой, не получилось. Сейчас я его добью. Так, лотос. Вы делаете подкидываете. Меня сейчас какой-то чел бьет, но не такой простой. Я буду драться. Там уже все раскидали. Ну что ж, в принципе, это, можно сказать, конец. Ладно, тогда всем пока. С вами был Roblox Саня. Всем